Всем привет! Давайте сегодня разберемся в одной из величайших загадок европейской истории. Куда и, главное, почему исчезла настоящая сверхдержава своего времени — Киевская Русь? Огромная, могущественная, а потом раз и как будто ее и не было. Только представьте себе на минутку XI век. В Европе сплошные раздоры, мелкие королевства, а на востоке настоящий колосс — Киевская Русь. При Ярославе Мудром она была просто огромной. А ее города, тот же Киев, это были такие центры культуры и торговли, что с самим Константинополем могли потягаться. И вот тут-то и возникает главный вопрос. Как такая махина, такая мощь могла просто взять и испариться с карты? Это детективная история, и сегодня мы рассмотрим всех главных подозреваемых в этом деле. Итак, подозреваемый номер один — это, конечно же, внутренняя грызня, бесконечная борьба за власть, которая как ржавчина разъедала государство изнутри. А корень этой борьбы лежал в совершенно уникальной и, как оказалось, просто губительной системе престолонаследия. Называлась она «лествичное право». Забудьте про простое от отца к сыну. Тут все было сложнее. Трон наследовал не сын, а следующий по старшинству брат князя. И это, по сути, создавало бесконечную очередь из претендентов, и каждый считал, что он следующий, но настоящая бомба замедленного действия. И вот как эта карусель работала. Шаг первый. Умирает великий князь. И тут же начинается, настоящий переполох, как в игре в музыкальные стулья. Его младший брат тут же переезжает в Киев. Но это только начало. Шаг третий. Все остальные князья, племянники, кузены, они все сдвигаются на ступеньку выше, занимая более престижные города. Представляете, какой хаос? Система была буквально запрограммирована на конфликт. То есть фишка в том, что эта система не просто создавала условия для войны, она ее гарантировала. Каждое новое поколение князей начинало кровавую борьбу за главный стол. Эти бесконечные междоусобицы просто высасывали из государства все соки, ослабляя его год за годом. Но пока князья с мечами наперевес делили власть, под фундаментом их государства образовалась огромная трещина. И это наш второй подозреваемый — экономика. Смотрите, главная экономическая артерия Руси, знаменитый путь из варяг в греки, по сути начал пересыхать. Крестовые походы открыли европейцам новые, более удобные морские пути на восток, и караваны пошли мимо. А потом, бах, в 1204 году крестоносцы грабят Константинополь. Это был смертельный удар по главному торговому партнеру Киева. Деньги перестали течь рекой. И вот этот график, посмотрите, он просто кричит об этом. Какое резкое падение! Тот поток серебра, мехов, шелка, который и делал Русь такой богатой и сильной, превратился в едва заметный ручеек. Экономический клей, который скреплял все это огромное государство, просто высох. Ну и, наконец, третий подозреваемый. Пока старый центр Киев беднел и слабел из-за войн, на окраинах начали расти новые, дерзкие и амбициозные центры силы. Произошел, фундаментальный сдвиг. Вместо единого государства, которое смотрело на Киев как на столицу, мы получили мозаику из практически независимых княжеств. У каждого появились свои интересы, свои амбиции. Ослабевший центр им был уже просто не нужен. И вот они, наши новые главные игроки. Посмотрите, какие они разные. На северо-востоке у нас такое жесткое, авторитарное Владимиро-Суздальское княжество. Его сила была в земле. На юго-западе богатое Галицко-Волынское, которое жило торговлей и солью. А на севере вообще уникальное явление — Новгородская республика, эдакая торговая корпорация. По сути, это уже были отдельные государства. Так какой же вердикт? А он довольно ясен. Не было какой-то одной причины. Киевскую Русь погубил, что называется, идеальный шторм, целый комплекс проблем, ударивших одновременно. Давайте подведем итог. Представьте себе большой корабль. Постоянные драки за штурвал — это наши княжеские усобицы, расшатали его до предела. В это же время ветер, то есть торговля, которая наполняла его паруса, почти стих. Ну а самые сильные и опытные гребцы, то есть регионы, решили, что им куда выгоднее плыть на своих собственных лодках. Неудивительно, что корабль оказался совершенно беззащитным перед настоящей бурей. И вот тут часто делают ошибку, говоря, что Русь погубили монголы. Но на самом деле, к моменту их прихода в XIII веке единого государства уже давно не было. Были осколки. Монгольское нашествие было не причиной распада, а скорее последним смертельным ударом по уже ослабленным, раздробленным телу. И в конце такой вопрос на подумать. Был ли распад Киевской Руси абсолютной трагедией и концом? Или, может быть, это было неизбежное и даже необходимое рождение чего-то нового? Ведь именно на этих обломках Великой империи со временем и появятся три отдельных восточнославянских народа. Но это уже совсем другая история.